19 июля подростки Ревды прибрались в районе Кабалинских родников. В городе прошли соревнования по сбору и сортировке мусора «Чистые игры». В них приняли участие 10 команд, всего около 50 ребят. В основном лес чистили подростки из трудовых отрядов мэра. Один коллектив состоял из учащихся 3-й школы. Ребята наводили порядок в радиусе 1 километра. Они делили мусор по фракциям – на бумагу, стекло, пластик и металл. Отдельно складывали жестяные банки и батарейки. А еще была забавная категория – артефакты. Подростки находили различные предметы и придумывали к ним истории. Да, это Умка, который... Он нам выбежал навстречу, мы побежали, в общем, его поймали. Он такой говорит, меня не надо сдавать, но все равно нам пришлось. Ну, что он тут делает, как вы считаете? Ну, он избежал зоопарка. Это тапочек Леди Гаги, это тапочек ее мужа, а это от рации войны 41-го года. А как они здесь очутились? Когда они здесь были? У них в самолете украли багаж и выкинули недалеко отсюда. «Чистые игры» – это международный проект, который стартовал в 2014 году в Санкт-Петербурге. На сегодняшний день соревнования по сбору мусора уже прошли в 266 городах по всему миру. Организатором «Чистых игр» в Ревде вот уже 2-й год становится Центр по работе с молодежью. Я надеюсь, что благодаря подобным мероприятиям у ребят начнет меняться это самое отношение к мусору, к загрязнению окружающей среды, собственно, да. Наверное, самое важное, что потом, может быть, спустя какое-то время, отдыхая где-то в охранной береговой зоне, да, пляж, лесопарковая зона, пикник и так далее, они после себя начнут убирать. Контейнер для отходов предоставила фирма «Экосервис». За 2 часа общими усилиями ребята собрали 107 мешков мусора. В итоге лучше всех со своей задачей справилась команда «Экопатруль». Школьникам подарили сертификаты в магазин канцтоваров и наградили дипломами. 2-е место занял коллектив «Чистый лес». 3-е – Росприроднадзор. Ребятам вручили сувениры и дипломы. Елена Канавина, Павел Пенкин, Анатолий Орешков, телекомпания «Единство».